Хотелось вам показать, вот место отдыха у нас такое есть, обособленная беседка на водоеме на пруду. Здесь вот у нас для лука сделано тир, там для метания ножей. Здесь, соответственно, сама беседка. Я сейчас еще там все покажу. Да. Так, и значит, здесь у нас рыбалка. Удочки даем, вот пытаются тут что-то поймать. По осени, конечно, похуже клюет, но клюет. Ну и сама беседка. Вот у нас идет здесь летняя часть террасы, да. Здесь вот сегодня тепло, можно и здесь посидеть. Вот. Ну и здесь зимняя, дверь поставим. Вот люди тут уже расположились по поводу столов. Вот. Ну и здесь наша печь. Соответственно, здесь коптилка. Здесь мангальная часть. Шашлыки готовить. И прочее. Здесь варочная поверхность. Здесь можно чайник, сковородка, казан. Здесь вот дрова предоставляем. Там вот умывальник. Здесь водичка. В общем, вот так это все выглядит. Диваны. Немножко детский уголок, если кому надо.